О самых заметных событиях среды 14 июня вы узнаете из материалов наших корреспондентов. В студии Петр Васильев. Здравствуйте. Вот основные темы выпуска. В Якутии объявили режим повышенной готовности из-за разлива бензина на Лени в Иркутской области. Расскажем последнюю актуальную информацию по происшествию. В Якутске продолжается обучение операторов беспилотных летательных аппаратов. Причем количество желающих пройти курсы только увеличивается. С 12 июня свои двери для юных айтишников открыла летняя школа IT-Куба. В течение 21 дня дети будут создавать свои собственные проекты. Якутские сериалы, мультики и интерактив. НВК «Саха» запустила новое мобильное приложение. В Иркутской области проводится ликвидация разлива бензина в акватории реки Лены вследствие столкновения теплохода «Ерофей Хабаров» с судном ТР-901. В Якутии введен режим повышенной готовности для органов управления сил территориальной подсистемы предупреждения и ликвидации чрезвычайных ситуаций. Актуальную информацию по аварии расскажет Марфирина Алексеева. 12 июня в 22:45 часов по местному времени на реке Лена возле поселка Алексеевск Иркутской области произошел навал теплохода «Ерофей Хабаров» Ленского речного пароходства на теплоход ТР-901 Алексеевской ремонтно-эксплуатационной базы, в результате чего был поврежден правый кормовой грузовой танк, в котором находилось 182 тонны бензина АИ-92. В Иркутске введен режим ЧС, в Якутии режим повышенной готовности. Для оказания помощи при проведении аварийных мероприятий привлечены 2 буксира и 1 танкер аналогичного проекта. Стоит отметить, что благодаря своевременному реагированию и самоотверженной работе экипажа значительно минимизирован ущерб загрязнения окружающей среды. Объем разлива бензина на сегодня неизвестен. Предварительно 15 июня теплоход должен прибыть до точки разгрузки ГСМ в поселок Пеледуй. Там же будет установлен точный объем потерь. От места аварии до республики более 400 километров с учетом скорости течения, ширины русла и рельефа местности. Прибытие волны с разливом на территорию республики прогнозируется 16-17 июня. А по прогнозу экологов, загрязненная вода может составлять 10% от объема разлива, так как погодные условия могут поспособствовать не в нашу пользу. Несмотря на то, что бензин улетучивается при высоких температурах атмосферного воздуха, но вы, как вы сами видите, у нас сейчас очень такие низкие температуры, ветер, вот бензин, нефтепродукты, которые разлились, они будут смешиваться с водой, естественно, влиять на химический состав воды. Если вот эта большая пленка попадет, не то что попадет, а приблизится к береговой линии, то пострадает и околоводная растительность, и молоть рыбы и так далее. Но надо говорить о том, что есть загрязнение воздуха. Наша республика должна быть готова все равно, потому что у Лены нет административных границ. Управление, службы и системы предупреждения и ликвидации чрезвычайных ситуаций готовы. Министерство экологии организовало оперативный мониторинг состояния воды в реке в Ленском, Алекминском и Хангалахском районах. Пробы отбираются не менее 2 раз в сутки. Собраны пробы в Ленском районе, специалисты водоканала прибыли в Покровск. Они берут пробы и обучают работников местной лаборатории. 500 метров выше водозабора, 10 метров от берега, 50 метров от берега и 100 метров от берега. И будем постоянно делать отбор каждые 6 часов, пока не поймаем какие-то нефтепродукты. Надеемся, что не дойдет, но мы всегда готовы к наихудшему, чтобы не было у нас никаких проблем с подачей воды в поселок. Боновые заграждения для локализации разливов нефтепродуктов установили в районе Алекминского водоканала. Помощь оказала компания «Транснефть», имеющая специальное оборудование и навыки. Усилен мониторинг воды и утвержден график последующих заборов управлением Роспотребнадзора. Были нами выданы предписания в ресурсоснабжающие предприятия, которые снабжают питьевой водой население, чтобы они усилили производственный контроль качества подаваемой воды населению. Были выданы предложения главам муниципальных образований, чтобы было информирование населения и организовать запас воды, в том числе и обратив внимание особое на социальные объекты, там, где сейчас у нас детские лагеря, больницы. Как сразу выйдут результаты лабораторных исследований. В целом все надзорные органы приведены в повышенную готовность. Есть соответствующие требования якутской природоохраны и прокуратуры в адрес всех природоохранных надзорных органов для принятия всех исчерпывающих мер. Пароход, конечно,
подтвердит какой факт, сколько у нас было недостаточно, мы будем отвечать, будем платить за экологию. Там все у нас, все расценки, все есть. По поручению главы республики Айсена Николаева для контроля ситуации на месте в Ленский район в ближайшие сутки вылетит оперативная группа во главе с первым заместителем председателя правительства Дмитрием Садовниковым. Правительством республики осуществляется взаимодействие с правительством Иркутской области. Марферина Алексеева, Иван Сорокаумов, Якутск. В Якутске продолжается обучение операторов беспилотных летательных аппаратов. Количество желающих пройти курсы только увеличивается. С потеплением практические занятия для курсантов проводятся на поле. Инструкторы с каждым разом усовершенствуют образовательную программу. Так, недавно местные предприниматели предоставили им современное оборудование для отработки приобретенных навыков. Подробно об оборудовании в комментарии старшего инструктора Центра подготовки беспилотных летательных аппаратов. Это радары-детекторы и радар-подавитель. Вот, как раз используя в учебной части именно это оборудование, мы могли бы обучать наших курсантов именно как овладевать дополнительными знаниями, чтобы преодолевать или осуществлять противодействие вот именно таким системам, которые находятся у противника в достаточном количестве, к сожалению, на сегодня. Мы хотели бы, конечно, чтобы такое аналогичное оборудование было в нашем учебном центре. Вот, так что надеемся, что так и будет. Сложная ситуация развернулась на одной из улиц микрорайона Марха в пригороде Якутска. Местные жители бьют тревогу. О том, что произошло, расскажет Марина Захарова. Мы находимся на улице Мостовиков микрорайона Марха. И именно здесь по неизвестным пока что соображениям была вырыта яма в целых 4 метра. Опасная ситуация, особенно в ночное время суток, взволновала местных жителей. Вчерашний день в особенности выдался дождливым, и это повысило уровень опасности. 3 июня один из жителей улицы Мостовиков проводил работы по подводке газопровода к своему участку, однако по окончанию не озаботился устранением оставшегося беспорядка. Сейчас дорогу перекрывает яма глубиной в 4 метра, которую местным жителям необходимо объезжать не самым близким путем. Ну, я думала, они тут быстро. Я смотрю, вода в эту котлован наполняется. Детишки вокруг тут стоят, камешки кидают в этот. Я говорю, дети, пожалуйста, уйдите, вы упадете и потонете. Ну, им не докажешь. Потенциальной угрозой для жизни местных детей стали обычные прогулки. По неосторожности и незнанию есть высокие риски угодить в яму. Я и в мэрию звонила, и в диспетчерскую службу. И 112, как он называется, горячая линия. Я кому только. И милиция приезжала, щелкал. Вот он приехал 5-го, ничего не сделал. Вот уже 2 недели прошло без каких-либо изменений. Неравнодушные жители устали ждать и попытались самостоятельно все уладить. Мы эту дорогу в основном сами слаживали, нам засыпали. Они же нам всю ее, скажите, промыли. Пускай они нам отсыпают теперь. Мы щебень сюда, и что только не ложили. И вот смотрите, сейчас лужа, там лужа. Все. С жителем, вырывшего яму, нам связаться не удалось, а встреча с администрацией Мархи назначена на 15 июня. Марина Захарова, Иван Сорокаумов, Марха. Семинар-совещание с членами территориальных и окружных избирательных комиссий прошла в Доме правительства номер 2. На мероприятии обсудили организацию работы избирательных комиссий в период подготовки и проведения выборов главы республики, а также народных депутатов 7-го созыва. Семинар будет проходить в течение 3 дней. В первый день обучения прошли председатели комиссии, во второй – бухгалтеры, а в третий – председатели, на которых возложены полномочия окружных избирательных комиссий по выборам народных депутатов. В этом году у нас организованы большие выборы по всей республике, поэтому для эффективной работы территориальных избирательных комиссий проводим подобные семинары. Ну а в целом законодательство не менялось, то же самое осталось, просто мы освежаем память наших территориальных комиссий перед предстоящими выборами. Сегодня стартовал 26-й Петербургский международный экономический форум. Главная его тема в этом году – суверенное развитие, основа справедливого мира. Страной-гостем ПМФ-2023 выступают Объединенные Арабские Эмираты, являющиеся стратегическим партнером Российской Федерации. Традиционно на форуме работает якутская делегация. У нас в прямой связи со студией с Петербурга мой коллега Максим Кардозу. Максим, приветствую. Расскажи, как стартовал первый день.
Приветствую, Петр. Сегодня даже, кстати, не первый, а так называемый нулевой день начала работы форума. Официальное открытие только завтра, но вы видите, сколько здесь уже людей. Работают все, конечно же, панельные сессии, проходят различные встречи. И вот, как говорят сами организаторы, было зарегистрировано 17 тысяч участников из 130 стран. Вообще, наверное, надо сказать, что Петербургский экономический форум – это такая главная, самая большая площадка в нашей стране, где могут встретиться губернаторы, представители федеральной власти, крупнейшего бизнеса и тет-а-тет без посредников обсудить те будущие лучшие инвестиционные, инноваторские проекты, которые будут делать нашу с вами жизнь лучше. Ну и, конечно же, здесь представлены все субъекты Российской Федерации, Якутия не исключение. Наша делегация работает с самого утра. И вот буквально только что завершилась встреча Илдархана Сен-Николаева с генеральным директором Ассоциации по стратегическим инициативам по продвижению новых проектов. Буквально через какое-то время будет еще одна встреча у главы нашей республики уже с представителями крупнейшего индийского бизнеса. И будет очень интересно узнать об итогах этой рабочей встречи. Ну и параллельно, кстати, здесь проходит форум малого и среднего предпринимательства. Не забывают про малый и средний бизнес. И вот мы до нашего включения пообщались с министром предпринимательства, торговли и туризма нашей республики. Давайте послушаем, что он нам рассказал. При взаимодействии с федеральным центром мы впервые в прошлом году попали в национальный проект «Туризм и индустрия гостеприимства», тем самым получив средства для предпринимателей, чтобы они развивали инфраструктуру своего дела в туризме. Также мы вчера получили информацию о том, что мы выиграли дополнительную субсидию на 25 миллионов на 2023-2024 год, тем самым продолжая работу в национальном проекте, а это и есть результат взаимодействия с федеральным центром по развитию туризма. Очень много мероприятий проходит на тему арктического развития. В данном случае мы, конечно, делаем акцент на инфраструктурные вложения со стороны федерального центра и уже в дальнейшем будем развивать туристические направления, такие как арктический туризм, который сегодня на повестке Министерства Минрастрозвития. Но надо сказать, что Петербургский экономический форум – это не только деловая площадка, но и культурная. По традиции в центре города на Дворцовой площади будет рок-концерт, огромнейший, бесплатный, куда можно сходить и получить какое-то удовольствие. Также параллельно будет проходить и фестиваль «Душа России», посвященный культуре народов Севера. И, кстати, в этом фестивале будут принимать участие и наши земляки. Приехали сюда артисты из Якутии и будут показывать свое творчество, знакомить всех гостей и жителей Санкт-Петербурга с нашей культурой Республики Саха-Якутия. Ну а главное, наверное, событие, главная пленарная сессия запланирована на 16 июня. В ней будет принимать участие президент страны Владимир Путин. Будем обо всем рассказывать, будем держать вас в курсе. Петр. Максим, спасибо. Ждем от тебя подробностей с полей форума. Ну а я напомню, на прямой связи со студией из Санкт-Петербурга был мой коллега Максим Кардозу. Завершилась рабочая поездка председателя правительства Якутии Андрея Тарасенко в Нерюнгринский район. Наш корреспондент в Нерюнгре Иван Лазаренко расскажет подробности визита. Визит главы Кабинета министров начался с осмотра здания нового аэропорта города Нерюнгри. По словам подрядчиков, готовность объекта составляет 92%. Также Андрей Тарасенко посетил Нерюнгринскую птицефабрику, где обсудили вопросы модернизации и развития производства. Как отметил премьер-министр, дальнейшее обновление оборудования и строительство новых цехов позволит увеличить производство продукции и повысить ее качество. Посмотрели сегодня птицефабрику, которая является таким основополагающим по переработке, доставке мяса и снабжению и так далее. То есть оно в свое время было в банкротстве, в упадке и так далее. И имея такой задел хороший здесь промышленности, не имея своей перерабатывающей, это, конечно, нонсенс. Поэтому мы ее сейчас привели в чувство. Первый день работы председателя правительства республики завершился торжественным мероприятием, на котором нерюнгринцу, участнику специальной военной операции, была вручена государственная награда. В соответствии с указом президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина от 13 мая 2023 года номер 345 СС медалью за отвагу награждается водитель автомобиля колонны технологического транспорта и спецтехники филиала Нерюнгринского района нефтепроводное управление Общества с ограниченной ответственностью «Транснефть Восток» Захаркин Андрей Анатольевич. Во второй день командировки Андрей Тарасенко провел совещание с предпринимательским сообществом района и районным советом депутатов, где ответил на волнующие вопросы. Также глава правительства республики посетил новый молодежный центр города Нерюнгри, где прошла встреча с представителями молодежных организаций. Я считаю, здесь у вас молодежь живая, мне понравилось. И
она очень заинтересована в дальнейшей жизни. Поэтому наша задача помочь и создать такие вот возможности, предпосылки, по которым вы могли бы здесь в действительности работать, развиваться и становиться уже профессионалами. В завершении визита Андрей Тарасенко отметил высокий потенциал и районных властей, и населения и высказал уверенность в дальнейшем стабильном социально-экономическом развитии Нерюнгринского района. Иван Лазаренко, Вадим Барашков, Нерюнгри. Дочернее предприятие компании «Роснефть» «Тас-Юрях» нефтегазодобыча открыло современную детскую площадку в селе Тас-Юрях Мирнинского района. Подробности в следующем материале. В этот день было празднично и весело. Сотрудники Тас-Юрях нефтегазодобычи подарили поселку Тас-Юрях новое пространство для активных игр. Новый детский объект украшает яркий многофункциональный комплекс «Самолет» из зоны отдыха с парковыми скамейками. Мне площадка очень-очень понравилась. Она очень яркая, красивая и, главное, очень безопасная. И я буду сюда ходить каждый день. На открытии детской площадки устроили целое праздничное представление с играми и конкурсами. Детская игровая площадка размещена в самом центре села, где традиционно проходят массовые уличные мероприятия. Дети насколько довольны, родители, все сегодня собрались и видят, что есть реальная поддержка недропользователей в лице Тас-Юрях нефтегазодобычи. И вот мы все прекрасно настроены на то, что наши дети будут беречь эту детскую площадку. Тас-Юрях нефтегазодобыча, компания «Роснефть» уделяет большое внимание поддержке образовательных, культурных, спортивных, просветительских проектов в районах своего присутствия. Как вы знаете, мы основную свою производственную деятельность ведем на территории Мирнинского района. Село Тас-Юрях является нашим давним стратегическим партнером. Предприятием Тас-Юрях нефтегазодобыча реализовано много благотворительных и социальных проектов в селе Тас-Юрях. В этом году была проведена реконструкция и оснащение актового зала местной школы, который стал современным культурным центром для всех жителей поселка. Также предприятие помогло создать в школе Центр профильного и цифрового образования «Точка роста». В школе созданы телестудия, лингофонный кабинет, историко-краеведческий музей с выставочно-образовательной экспозицией. Развитую инфраструктуру дополняет спортивная площадка, которая была построена также при поддержке нефтяников. Власий Сергеев, Анна Васильева, Мирнинский район. С 12 июня свои двери для юных айтишников открыла летняя школа IT-Куба. В течение 21 дня дети будут создавать свои проекты по 9 лабораториям на тему Арктика и космос. В дальнейшем проектные работы, выполненные учащимися в летней профориентационной школе, дорабатываются с руководителями лабораторий и творческих мастерских для того, чтобы отправить на участие на всероссийских и международных юношеских научных чтениях, а также на выставках и мероприятиях различного статуса. В этом году от лагеря в основном я ожидаю именно что презентации и выступления, потому что это моя любимая часть, которая в прошлом году, так как в этом году 3 недели, а в прошлом году всего 2, мы сразу приступили к проектам, что мне очень понравилось. Но сейчас, так как уже 3 недели, первая неделя более ориентирована на лагерном составляющем, то есть, как в других лагерях, соревнования, участие, зарядки. А те зарядки были и в прошлом году. НВК «Саха» запустила абсолютно новое мобильное приложение. Теперь все медиапроекты, от якутских сериалов до мультиков, от новостных программ и прямых эфиров, трансляций до радио, подкастов и музыки собраны в одном мобильном приложении. О том, что еще нового ожидает в новом приложении якутского зрителя, узнавала Мария Кардашевская. Посмотреть любимую передачу или фильм в любое удобное для вас время и в любом удобном месте теперь возможно. Для этого достаточно войти в приложение НВК, нажать на иконку передачи и выбрать любую. Список передач и фильмов будет пополняться.
мы с уверенностью можем сказать, что более 100 тысяч человек смотрят наши телеканалы через наше приложение. И не только у нас в республике, не только в России, и за пределами нашей страны. Ну и было решено обязательно нашей компании, что надо приложение обновить. Приложение должно стать еще более удобным для наших пользователей. Ну и, естественно, мы собрали все приложения, которые у нас были в одно приложение, и добавили очень много нового, интересного, и думаю, что наши телезрители оценят. В новом приложении каждый пользователь найдет себе контент по душе. Оставаться всегда в курсе событий поможет лента новостей и прямые трансляции телеканалов «Якутия-24», НВК «Саха» и «Мамонт». Ну а для самых маленьких собраны не только собственные мультфильмы главного телеканала республики, но и российская анимация с якутским переводом. Кроме этого, с помощью приложения пользователи смогут задавать вопросы и становиться участниками телевизионных программ. Для этого необходимо скачать приложение и пройти регистрацию. Для регистрации нужно ввести номер телефона, смс-код, который приходит. Это дает такие преимущества, как возможность сохранять новости или музыку, которая будет у вас постоянно в закладках, и также возможность комментировать прямые эфиры. Но и это еще не все. Теперь в приложении можно посмотреть прогноз погоды и гороскоп, и даже подать объявление. Более того, на этом разработчики также не планируют останавливаться. Уже в ближайшее время функционал приложения будет расширяться. В дальнейшем мы планируем разрабатывать новые обновления, так как у нас уже есть некоторые контракты с НВК «Саха». И, соответственно, там будут дополнительно введены новые функции, о которых вы узнаете в будущем. Да, но я могу сказать то, что это мобильное приложение будет стриминговым сервисом, который будет заключать в себе весь уникальный якутский контент, который у нас есть. Скачать приложение можно в любом магазине приложений или через QR-код, который вы видите на своих экранах. Мария Кардашевская, Татьяна Филиппова, Илья Сыромятников, Якутск. Это были все новости к этому часу. До новых встреч.